Я представляю компанию «Металлэксперт», которая занимается анализом информации и прогнозированием рынков черных металлов. Это основная наша специализация. По заказу наших клиентов, преимущественно крупнейших металлургических компаний, мы проводим анализ и прогнозирование рынков, высказываем свою точку зрения на то, как будет меняться этот рынок и какое место на этом рынке могут занять игроки, если они будут инвестировать в развитие своих мощностей. Поделитесь вашим мнением о данном саммите. Является ли он полезным, если да, то почему? Мы достаточно давно принимаем участие в саммите, который организует Институт Адама Смита. Из года в год несколько меняется аудитория, несколько меняется формат мероприятия. Нам интересно то, что на данном саммите можно непосредственно с участниками рынка обсудить те перспективы, видение участников рынка того, что происходит на этом рынке, как они себя видят, дальнейшие перспективы развития этого рынка. Фактически не так много в течение года проходит мероприятий отраслевых и не так много вот таких встреч, где можно было бы совершенно разнопланово пообщаться и с представителями банков, и с представителями руководящего состава металлургических предприятий, как при этом представлены как поставщики из СНГ, так и поставщики из дальнего зарубежья, которым интересен рынок СНГ. И вот эта возможность пообщаться с разных сторон посмотреть на происходящее на рынке, эта возможность привлекает. Сегодня очень неоднозначная ситуация. Я бы при всем моем скептицизме в оценке того, как может меняться цена на сырье и на готовую продукцию в ближайшем будущем, то есть я считаю, что понижающий тренд будет характерен для рынка черных металлов, начиная от сырья и заканчивая готовым прокатом в ближайшие несколько лет. Тем не менее, вот сегодня есть некая неопределенность, которая позволяет в краткосрочном периоде наблюдать рост цен на сырье и готовую продукцию. Тем не менее, поставщики из СНГ и в первую очередь из России имеют одну из самых низких себестоимость производства, что позволяет им, в том числе и в сегменте полуфабрикатов, в сегменте сырья, поставлять свою продукцию на мировой рынок, в том числе на рынок удаленный, каким является рынок Китая. То есть они сегодня могут рентабельно поставлять свою продукцию на рынок Китая, конкурируя там с менее удаленными предприятиями. Если ситуация ухудшится кардинально, и цены на сырье железорудное в Китае снизятся до $90, $100, то это будет серьезным ударом для российских поставщиков. Но при всем моем, повторюсь, скептицизме в оценке перспектив, я все-таки не думаю, что в ближайшее время цены до такого уровня снизятся. А это значит, что поставщики из СНГ и России, в первую очередь, сохранят свою рентабельность даже при экспорте сырья и полуфабрикатов. То есть те сегменты, где они оказывают заметное влияние на рынок. Мы консалтинговое подразделение информационного агентства. Мы очень внимательно следим за тем, что происходит на рынке, куда инвестируют металлурги, как развивается металлопотребление, пытаясь уследить в тех трендах, которые происходят на рынке, что это будет означать для металлопотребления. И мы видим предпосылки для того, чтобы металлопотребление в России увеличивалось теми же не очень высокими, вот как мы видели в прошлом году, около 5%, но тем не менее более высокими, чем в среднем по миру темпами. А это значит, что на 5, а может быть даже на 7% в год будет увеличиваться металлопотребление. Это значит, что на адекватный рост могут рассчитывать российские металлурги, на такой же рост могут рассчитывать зарубежные компании, а импорт последние годы растет еще более существенно. И мы ожидаем, что рынок России будет интересен для инвесторов. Не только для металлургии, но и для продукции последующих переделов. Именно на это, как нам представляется, будут делать акцент инвесторы в развитии производства машиностроительной продукции, для того, чтобы удовлетворить собственный спрос на данную продукцию со стороны российских потребителей. А это тот рост металлопотребления, на который мы так рассчитываем.